Почему же мне не спится? Почему же мне не спится? Потому что на чердак забрался кот. Надоели ему мыши, перебрался он под крышу, и теперь мне он покоя не дает. Надоели ему мыши, перебрался он под крышу, и теперь мне он покоя не дает. Рыжий кот, обормот, он под крышей живет, все поет да поет он ночами. Рыжий кот, обормот, мне уснуть не дает, голосистый разбойник с усами. Он совсем не понимает, что ночами отдыхают, что ночами соблюдают тишину. Ему кажется напрасно, что поет он очень классно, а таких рулат я вовсе не усну. Ему кажется напрасно, что поет он супер классно, а таких рулат я вовсе не засну. Рыжий кот, обормот, он под крышей живет, все поет да поет он ночами. Рыжий кот, обормот, мне уснуть не дает, голосистый разбойник с усами. Он на редкость музыкальный, покошачий, чуть нахальный, настоящий и талантливый артист. Но а этого артиста не спится, не лежится, замолчи же ты, усатый эгоист. Ну а этого артиста не спится, не лежится, замолчи же ты, усатый